На этот год запланировано, ну из приятного, как бы по квартирных счетчиков порядка 3000 установка по квартирных счетчикам. Также запланирована установка стат надомных счетчиков. В данный момент уже готово 26 проектов на установку надомных узлов учета. Из них 18 уже согласованы в Киеве, в Анкарье утвержденные. Три проекта уже реализованы, то есть три надобных счетчика у нас уже стоит. Экономия бюджетных средств составит, чтобы вы понимали, порядка 2 миллиардов гривен за два года. То есть по этому принципу была сделана аналитика, то есть данные были переданы НКРЕ, НКРЕ утвердила список счетчиков. Кстати, данный список я сегодня приготовил с письмом, то есть чтобы не было вопросов, то есть как бы, чтобы все было прозрачно. То есть список там, где будут по Надобные узлы учета, я на ваше имя написал письмо, я предоставлю додаток, и список адресов, где будут установлены.